Привет всем! Сегодня 211 Mercedes скрипит передний суппорт. Это до рестайлинг, 2003 год. И сейчас я вам покажу, как менять пыльник суппорта. Что снято, надо приступать к работе. Мы поменяли шаровую опору стабилизатора. Ну, это вам не интересно. Есть другой интересный случай. Да, работа пыльник тормозного суппорта скрипит. Потому что он порванный, туда попала влага, поршень алюминиевый и окисление сделало свое дело. Значит, надо разбирать и поменять, почистить и поменять пыльник. Но, поскольку здесь стоит умная система SBC, надо подключиться к диагностическим сканерам и отключить систему SBC. Так, значит, зашли мы, выбрали машину Mercedes E-класс 211, 2003 год, SBC, система управления торможением. И заходим вот в это меню и выбираем дезактивация SBC. И окей. Дезактивация системы SBC. Теперь, после того, как система дезактивирована, можно нажимать на тормозах и выдавливать поршень. Так, поршень довольно чистый, там тоже довольно чистый. Чуть-чуть наждачкой все почистим и поставим на место. Вот такой у нас поршень. Чистый. И здесь все чисто внутри. Теперь ставим колечко сальник и поршень. Так, поршень на месте. Пыльник на месте. Если все чисто, как в моем случае, то поршень должен входить легко, рукой. Теперь в комплекте пришли вот эти две гармошки направляющих. Будем смазывать направляющих, менять их и собираем все в обратном порядке. Еще забыл сказать, когда вставляем поршень, то обязательно надо открутить винт для спуска воздуха, чтобы не завоздушить систему. Так, и я его, вот сейчас, когда все собрано, ослабеваю его и оставляю, чтобы потекла жидкость, пока не будет пузырьков воздуха. А потом будем активировать SBC. Так, теперь, когда работа закончена, все собрано. Опять подключаемся сканером. Так, включаем зажигание. И так, выбираем. Так, активация системы SBC. И окей. И ждем. Так. Активация произошла успешно. Окей. Теперь надо выключить зажигание. И еще раз включить зажигание. И теперь выйти из системы. Все. Она перестала пищать. Вот ошибочка по аккумулятору есть. И сейчас зайдем еще раз и посмотрим, если нет ошибки. Надо было сперва смотреть ошибки, но это ничего не меняет. Все, нет кодов ошибок. Выйдем из системы и работа окончена. Так, работа окончена. Хозяин забрал машину. Теперь хочу вам ответить на вопрос, наверное, который у кого-то может возникнуть. Почему нужно дезактивировать тормозную систему диагностическим сканером? Если вы это не сделаете, вы посмотрите, какие трудности у вас будут, когда заблокируется суппорт и не сможете его обратно запихнуть, поршень. Есть, конечно, и альтернатива. Можно снять фишку
с блока АБС SBC, но тогда появятся ошибки по тормозной системе. Можно снять клемму с аккумулятора, но пойдут ошибки по всем системам по низким напряжениям. Но раз у меня диагностический сканер есть, я выбрал правильный путь. Это было все по поводу 211 Мерседеса. Всем пока!